Смотри, что такое? Ой. Тортик, да, какой-то? Да. Вау! Торт сломался. Да? Ну. Это как будто здесь будет не пробуйте. Кафе. Бар. Не трогайте. О, вот это тебе ладони. Тяжелый? Давай. Сейчас будет супер куличку здесь ровненько. Давай вот здесь ставь. Замки, да, будут? Немножко сюда передвинем. Конечно. Вот это как будто сразу какие-то замки. Но. Я буду здесь строить, здесь. Давай. И вот здесь. И вот здесь как-то. Ага. Там вот здесь. Ау. Гляди, строение мое. Вижу. Димарик, ты что такой белый? Привет! Ты что такой белый? Намазать загара, что ли? Чтобы не сгорел? А ты что, тоже белый? Ох ты какой белый! Ты не сильно хоть. Давай посмотрим, плотину прорвет ли сейчас, построим такую плотину. А ты нальешь туда воду. Держится, ну-ка еще раз. Артем, здесь не ломай, ладно? А здесь будет такая яма. Да? Ага.
Смотри, ракушку нашел. Ракушечка, Артем. Ракушечка. Ты уже льешь, там беспределить. О, погоди. Нашел. Клад, ого. Бассейн делаешь, что ли? Или это дамба? Бассейн. Водохранилище, дамба. О, уже такой глубокий. Уже можно купаться в нем, да? О, какой глубокий. Глубокий. Очень. О, это папа так глубнее. Конечно, глубнее. Еще. Папа, иди туда. Опять. Вот это у вас яма. Смотри, какая яма. Да? Да, вулкан. Это... Накапал, я вижу. Вот, точно, давай мы посмотрим.
Что мы сейчас делать будем? Вот этот замок рушить? Да. Сейчас. Водой? Делать ему поток? Сейчас, подожди, я посмотрю. Вот такой замок построен. И вот вода. Давай, рушь. Не оттуда, вон оттуда. Ну, хотя как хочешь, как хочешь. Я хочу голову. Ну давай. И разрушится. Ага. Давай еще воды. О, фига он разрушается, да? Крепкий, однако, построили, да? Опа, разрушается. Ага. О, куличи вокруг. Мощный, да? Единственный яблоки в королевы. Мощный у тебя замок получился. О, разрушится. Мое. Почти. Куличи не разрушились. Ну, а ну-ка на кулич налей, на вот этот вот. На вот этот нальешь. Посмотрим, что с ним станет. На вот это? Да. Ты на него не льешь. Сломался наполовину. Давай. Вот он не так-то просто. О, дыра! Где? Играют, что там за вещи такие? Сейчас вычистим. Как она? Давай.